Мы находимся сейчас на одной из главных площадей старого города. Сегодня здесь оживленно масса народу, потому что сегодня праздник, христианский праздник. И сейчас вы видите, со мной происходит христианская, конкурс христианской песни. Выступают, видимо, талантливые музыканты.

Арещакняздовская. Сегодня один из городов Западной Украины.

Во время районе, в она была членом Европейского форума. Что бы вы хотели, например, дать помощь, например, в поводу отношений? Я хочу сказать, что мы с соседями. Я пришла к тому, что в феврале 2005 на форуме экономических децентральных, границы вспыльные с двумя новыми санщадами. И как раз Европа, и как раз э, по, восточному, по восточной границе все страны есть ее соседи. Э, э, экономич... э, в, сфере, в сфере экономической и внешней.

A в субботу Украина есть важнейшая, буквально есть электронные атомовые, так? в данном в случае Украина есть намного важнее, потому что у нее есть атомные реакторы. Почему мы действительно тогда в одном случае, как вы говорите, играем, а в другом случае не играем? Мы чтобы я объяснил вам, что политика это не есть политика для ангелов, no. которые как бы соответствуют... Я читала в экономической прессе, что э, определяет, что э, экономические... к этому Европейскому Союзу и уже столько на экспортировали в страны Европейского Союза нашей квалифицированной рабочей силы и еще такого специфического, извините, товара, как наши очаровательные женщины то в скором часе можем надеяться на то, что демографическая ситуация, а главный, скажем так, уровень западноевропейских молодых женщин значительно улучшится. Но я шучу, я надеюсь, что это вы понимаете. Не надо потом меня обвинять в том, что я несу какую-то ересь. Но возникает вопрос, смотрите, если говорится о какой-то осознанной политике, направленной на какое-то государство. относится к этому сквозь пальцы на это смотрит, а у нас Минчест никаких из Беларуси не выгоняют. То есть у нас живут там от негров до ну кто угодно. То есть у нас